He told me I am a faithful friend and lightly touched my dress. How different from embraces the touch of those two hands. Звенела музыка в саду таким невыразимым горем. Свежо и остро пахли морем на блюде устрицы во льду. Он мне сказал: «Я верный друг», и моего коснулся платье. Как не похоже на объятия прикосновение этих рук, так гладят кошек или птиц, так на наездниц смотрят стройных. Лишь смех в глазах его спокойных под светлым золотом ресниц. А скорбных скрипок голоса поют за стелющимся дымом. Благослови же небеса, ты первый раз одна с любимым.